Ребят, всем доброго времени суток. Хочу поделиться с вами своей историей. Она вот такая вот. Это камера GoPro 4 Black Edition. Пользовался ей, 20 раз максимум от силы. Аккуратно пользовался. Что тут произошло? Затем я ее просто забросил, она меня вот пылилась. Пока однажды не решила, что хватит пылиться. Вздуюсь-ка я лучше. В общем, вот что у нее получилось. Вот, если видно, здесь стекло лопнуло как бы. Ну, хотя она не лопнула, она у меня была в корпусе. И, в общем, вот этот я уже снял. Получается, вот здесь вот эти синие и красные сенсоры. Лампочки горят, да? И она у меня просто потекло. Так вот, уже пользуясь моментом, хочу немножко показать, из чего она состоит. Собственно говоря, сам блок, на котором крепится объектив. Здесь вот, если вы видите, очень так грубо приклеена вот эта вот часть, она вот к этой присоединяется. Вот к этой вот присоединяется. Примыкает. То есть, играет роль такого диссипатора, хотя, честно говоря, в это мало верится. Вот она сюда так вот крепится. Полетел у меня вот этот блок. Можно заменить. Что я и буду делать. Батарея, собственно говоря, это модуль сенсора самой камеры. Это уже объектив. Вот это объектив. Он фиксированный. Крепится вот здесь вот. Сенсор находится уже позади. То есть вот таким вот образом. Это модуль экрана. Если сюда можно присобачить, отдельно продается такой вот touch экран касательный. Такая вот приблуда. Это, собственно говоря, сам корпус камеры. Здесь ничего нет такого лишнего, просто вот же вот кнопка запуска камеры самой. Именно съемки. Модуль идет маленький, тут такой сенсор. Здесь батарея присоединяется к этой плате. Вот она так идет, если видно, вот черная. Сюда присоединяется, значит. Ничего такого сложного нету. Задний вид камеры. Тут уже идет сюда батарея, в общем, и ничего сложного нету. Здесь место вот находится именно для объектива, потому что очень глубокий. Он фиксированный, его можно настраивать, но я не советую трогать, потому что потом очень много будет возни с фокусировкой. Собственно говоря, вот и вся проблема в том, что когда эта камера долго лежит, этот экран у нее вздулся. Я повторяю, я его не трогал, не бил. Тут царапина. Это уже когда снимал это все. Просто он мне лопнул, когда я хотел подковырнуть. У меня потек. Потек от времени. Вот так вот. Будьте аккуратны. Вот вам представлю GoPro-шку 4-го поколения Black Edition. Старенькая, конечно. А этот вот модуль я, честно говоря, не разобрался. Кто может подскажете. Он находится вот здесь вот. Вот тут его место. Если бы еще фокусировалось. Вот здесь его место. Он находится вот примерно вот так вот. Здесь он медный, да. И примыкает вот сюда вот. Он такой тяжелый, я не знаю. Это как бы то ли пластик, как будто металл, покрытый пластиком. Не разобрался еще, в общем, что такое, но, скорее всего, какой-то модуль тоже.
потому что он подпитывается. Вот у него здесь есть разъемы, можно видеть. Или же просто охлаждающий элемент какой-то. Еще не понял. Все. Если это видео было полезно кому-то, чтобы понять, как устроена GoPro. Здесь находится элемент, кнопочка стендбая, болты. Это элемент, модуль, как я уже говорил, подключение от цифрового экрана продается отдельно. Сам корпус, вид сверху, вот так вот, перед, зад. Для того, чтобы попасть сюда, вам нужно будет просто отклупнуть эту крышку. Возможно, она где-то упала. Да нет, не думаю. В общем, просто она вот на таком вот скотче держится, липучке. И вот на таких защелочках. То есть просто аккуратненько поддеваете, она снимается, и у вас будет доступ вот к такому вот модулю. Откручиваете болты. Она так вот снимается сюда. Так вот она снимается вместе с модулем этим. Тут есть такие вот жгутики, да, снимаются тоже аккуратненько. Вот они здесь, один, второй и вот третий висит. Все. Если было полезно, ставьте лайки или не ставьте, неважно. Главное, чтобы вам помогло.